Начало января. Предки бессермян считали, что в это время из воды выходят вожо, духи утонувших людей. Их опасались и пытались защитить свой дом, семью. Наступало время запретов. В сумерки не разрешалось громко говорить и тем более смеяться. Запрещалось надевать цветную одежду, только белые. В это время даже приостанавливали обмолот хлебов. Бессермяне. Этот народ издавна окутывает тайны. Кто они такие? Откуда появились на Чепце и Вятке? Почему говорят на удмуртском наречии, а на старинных головных уборах нашиты ракушки и бисер кораллов? Во время переписи 1926 года бессермяне были зафиксированы в последний раз, а в 30-е годы и вовсе исчезли из официальной статистики. Сейчас филе, Затопим печь. Начинку для перепечи приготовили из мяса и грибов. Пусть будет удачная сегодня стряпня. В бессермянской деревне Юнда Болезинского района готовится к обряду проводов вожо, духов утонувших людей. Жители верят, что они выходят из воды в ночь под Рождество. Чтобы не было бед, их нужно задобрить, встретить и проводить, как золотых гостей. Вот. Мы не понимаем, кто они и откуда. Мы пытаемся представить их, приглашаем, а потом провожаем. Но провожаем только до лета. Летом они снова к нам возвращаются. Много гостей сегодня придет вечером. Сделаем много блинов, чтобы всем хватило. Старики говорили, что заворачивая кашу в блин, они как бы делают сани для вожо, на которых они и покинут наш мир. Ну-ка, давай, ближе, пошла. Вожо – это духи утонувших, умерших не своей смертью людей. Они к нам 2 раза в год приходят. Для того, чтобы вожо ушли и не держали на нас зла, мы их угощаем, а потом провожаем. Испечем шаньги, вечером шаньгами и вином спустимся к реке, проводим вожо. Бессермяне верят, что вожо приходят в мир 2 раза в год, во время летнего и зимнего солнцестояния. Вожо похожи на людей. Их видели, они появляются перед человеком только во время вожо. Нельзя о вожо говорить плохо. Они все слышат, выглядят как люди. Среди них есть молодые и старые. Вожо – это умершие люди. Бессермяне в бессермянской одежде, удмурты в удмуртской, в сапогах и лаптях ходят. Говорят, что вожо приходят из-под льда реки. Рассказывали, что кого-то из деревенских унесли с собой под лед. Старики говорили, что вожо уходят под воду. Летом вожо тоже приходят в мир людей, но это не такое строгое время, как зимой. Зимнее время вожо начинается с 6 на 7 января. Гостей из иного мира встречают свежеиспеченным хлебом. Его пекут в каждой бессермянской семье.
Подбирают маски, вечером ряженые обходят дома в деревне. Жители верят, что вместе с ряжеными, переодетыми людьми из дома в дом ходят и вожо. Считали, что их можно отличить по сырому краю одежды. Раньше ряженым не разрешалось подавать голос. Было важно, чтобы человека не узнали. Категорически запрещалось заглядывать под маску, а вдруг под ней любопытный увидит вожо. Во время вожо соединялись границы нашего мира и мира потустороннего. Человек должен был строго соблюдать определенные предками правила. И если он не нарушал эти правила, появлялась уверенность, что в будущем и домашний скот будет плодиться, и хлеб уродится, и отношения между людьми будут ровными, не будет ссор и ругани. Кто они, бисермяне, в обрядовой традиции которых перекликается народная религия удмуртов, христианство и ислам? Точного ответа на этот вопрос до сих пор нет. Одни ученые являются сторонниками тюркской гипотезы. Они доказывают свою точку зрения близостью слова «бисерман» и «мусульман». Отмечают, что женские костюмы бисермян очень похожи на чувашские. Другие придерживаются версии финно-угорского происхождения. Основной довод – этот народ говорит на удмуртском наречии. Кто они, бисермяне, в обрядовой традиции которых перекликается народная религия удмуртов, христианство и ислам? Происхождение, как и любого другого народа, сложное, наверное, из разных компонентов. И сводить его ни к удмуртам, ни к татарам, ни к чувашам, наверное, не стоит. А надо говорить просто о происхождении бисермян. Впервые это слово в форме бисермины упоминается в сообщениях папских послов Папы Римского ко двору великого хана Монгольского. Об этом пишет Плано Карпини, посол Иннокентия IV, Папа Римского, в 1200 каком-то году, в 54 году, что ли, Плано Карпини пишет: мы проходим по стране бисерменов. Справа океан. Это что за океан? Он пишет или о Аральском, или о Каспийском море. Аральское море тогда было 800 лет назад огромное. Оно соединялось с Каспийским морем. В русских источниках, начиная, если не ошибаюсь, века с 15-го, относительно территории бывшей Волжской Булгарии, фиксируется тоже это название в форме бисермины или бесермены, как название одной из групп населения, жившей в городах бывшей Волжской Булгарии, будущего Казанского ханства. Причем в русских источниках эти самые бесермены отличаются от татар. То есть упоминаются татары, чуваши, там чуваша, допустим, какая-нибудь, и бесермены. Как особая совершенно группа, вот чем-то отличающаяся от остальных. Причем городского населения. То есть явно к нашим бисермянам это вряд ли имеет отношение, поскольку наши бисермяне вроде бы городским населением никогда не были, судя по их культуре. Ну и не похоже, с уверенностью, точнее нельзя сказать, исповедовали ли они ислам. Малпан сыче, бешерман йоспе, потемын арча палащ. Есть такое предположение, что бисермяне до 13-14 века жили в Арском княжестве. В Татарии до сих пор именно так называется один из районов. Монголо-татарское движение, Соку, видимо, Мара, Соос. Но во времена татаро-монгольского нашествия они перебираются в Каринский стан, на территорию современного Слободского района Кирова. Туала, Слободской район Пала. Кирову сына О. Отын кылдытемын Карино улос, Каринский стан шо историк йос. Кытын улиллям ношик чош бигер йосын, удмурт йосын.
Каринский стан – поместье арских князей. Угодья были пожалованы князьям Иваном Грозным и Луги, и Перевесье, и Пожны. Кроме того, было предоставлено право ведайте и судите ватиков и чуваш, и пошлину на них имать. Чуваша в данном случае, видимо, и есть бессермяне, потому что дозорная книга 1615 года, песцовая книга 1629 года и переписная 1678 года, описываемая поместье арских князей, обозначают народы, которые там проживали. Один из них – это бессермяне. Только в одном случае они фиксируются как бессермяне, а в другом – как чуваша.